Первое упражнение – сквот с продольными прыжками. Выполняем приседания и, поднимаясь, выполняем продольные прыжки. Во время приседания стараемся, чтобы ноги не выходили за носки. Во время подъема делаем продольные прыжки на разные ноги. Следим за дыханием. Далее 15 секунд отдыха. Следующее упражнение – отжимание с колен с широкой постановкой рук. Руки расставляем шире плеч, становимся на колени и начинаем выполнять отжимания. Следим за корпусом. Корпус не должен прогибаться, должен быть в одной линии. Отжимаемся так, чтобы грудь касалась пола. – 25 секунд, 15 секунд отдыха. Следующее упражнение – сквот с подъемом на носки. Делаем приседания и, поднимаясь, становимся на носки. Также мы следим за коленями, чтобы они не выходили за носки. Во время этого упражнения прокачиваем заднюю часть бедра. Слишком не наклоняем корпус вперед при приседании. 25 секунд максимально в возможном темпе. И 15 секунд отдыхаем. Следующее упражнение – сетапы. Ноги ставим шире плеч, сгибаем в коленях. Из положения лежа начинаем качать пресс, при этом руками пытаясь дотянуться до носков, либо дальше, чем носки. Когда опускаемся, стараемся немножечко круглить спину. Качаем пресс не руками, а прессом. 15 секунд отдыха после 25 секунд упражнения. И следующее упражнение – прыжки на месте. Ноги и руки вместе, ноги и руки врозь. Выполняем 25 секунд. Это кардио упражнение, которое помогает нам быстрее сбрасывать вес. По окончании этого упражнения мы отдыхаем до 3 минут и делаем следующий круг.